Киргизский народ в духовном становлении и развитии за несколько десятилетий буквально перепрыгнул через столетия, прошел тот путь, который европейские цивилизации проходили за сотни лет. Айтматов находился в том же состоянии, прошел тот же путь, поэтому в его произведениях слышим отзвук всех жгучих проблем, тысячелетиями поднимавшихся человеческим разумом, всеми стилями, эпохами, религиозными системами и учениями Запада и Востока. Айтматов является не только писателем-мыслителем, не только гением национального уровня, но и универсально-интеллектуальным, духовно-художественным феноменом общечеловеческого, мирового, всепланетарного масштаба. Айтматов – великий сын киргизского народа, покоривший весь свет всепроникающей силой своего художественного слова. И мы сегодня с уверенностью и гордостью можем утверждать, что Айтматов принадлежит не только нам, а является воистину духовно-художественным феноменом всего человечества. И в этой связи вспоминаются слова самого Чингиза Тарокуловича, который однажды заметил на вопрос о том, что дали миру веками живущие на лоне Алато кыргызы, что они добавили в мировое искусство и культуру, у нас единственный ответ – Манас. А мы, его современники, уверенно можем заявить на вопрос о том в 20 веке, что дали миру издавна веками проживающий на лоне Алато киргизский народ, что он добавил в мировое искусство и культуру, у нас сегодня и в будущем ответ. Мы дали Чингиза Айтматова, который стоит в одном ряду с выдающимися художниками нашей эпохи Томасом Манном, Хемингуэем, Гарсиа Маркесом, Фолкнером.